Друзья и подписчики канала, всем привет! Сегодня приехал на такую вот местинку. Сейчас местинку покажу. И сегодня коп такие будут, в основном по чернинке. А так, так что будет попадать, а ты буду вам показывать. Такая вот, друзья, мясцинка. По Этим все кучиком пройдусь. по посаду, типа, пройдусь. От місцинка цікава. По поляноці по цій пройдуся. Ото туман у нас такий стоїть, оно видно. Там ще за дорогою ще одна поляночка є, може ще по ній пройдуся. Не знаю, побачу. Тут ось теж це, це канальчик такий. Тут колись вода стояла, я де. А от там возле того куща ще в детстві. Я б ще в школу ходив, напевно, клас п'ятий чи в шостий, так. карасин на ладошку таскал. А сейчас он полностью высохший. Цей канальчик. Такая вот мясцинка Интересно. Ну что, друзья, будем приступать до нашего сегодняшнего копа. Все, что будет по ходу попадать, я буду вам показывать. А у меня, друзья, уже есть первая находочка, такая вот железка. Сейчас будем дивиться, что она за железка. Да, опора, чтобы камеру ставить, советская. Это точно. А если бы шуток, то за антенны, походу, какая-то штучка. Такая вот. Да, подставка для телефона, чтобы снимать. Такая вот, друзья, находка. Ну что, шукаем далее. У меня, друзья, очередная находочка. так вот с кущики виглядає. Сейчас будем дивиться, что нас за находочка. Такая. такая вот находочка. Да, сидушки, походу. Да, сидушки. Такая вот, друзья, находочка. Ну что, шукаем дальше. Следующая, друзья, находочка такая от железка. Сейчас берем дивиться, что он нас за находочка. Она нас не маленькая. Такая от пластинка железная. С такой толщиной. сама пластиночка. Ну что, шукаем далее. А теперь, друзья, с одной ямочки давай две находочки. Таких вот это баллончики с пневматика. Из пистолета с пневматического. Сразу два штучки. Да, кто-то тут стрелял. С пневмата. Ну что, шукаем далее. Да, друзья, следующая находка, как замаскировалась, я все укущу. И не скажешь, вроде ветка. Это железный прутик такие вот. железный прутик ну что, шукаем далее а у меня друзья очередная находочка хотя походу лопата поломана так вот находочка лопата так вот ну, шо? Шукаем далее. А мы не друзья очередная находочка. Выглядят такие вот лист металла. Сейчас буду доставать. Додивиться. Что вон за находочка. Да, друзья. Такие вот кусочек металла. Да, маленький. Ну и толщина такая вот Ну что? Шукаем далее. Друзья, следующая находочка такая вот. Сейчас будем дивиться. Железка. Да. Такие вот шланги. Железный. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, подводим промежуточный итог. Такую вот сейчас штучку нашел, кусочек ремешка нашел, алюмишку нашел. Такие спичного. Лопата выбачил, все выбачил. Еще такие моточек железки нашел. Железной проволоки. Ну что, шукаем далее следующий сигнал, друзья, принес такой вот находок. Сейчас здесь легко покажу. Такая вот находка железная, толщина эко. Такую вот находочку следующий сигналчик принес. Такой вот толщины штучка. Ну что, Шукаем да. Друзья, следующий сыначек принес такую вот находочку. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Да, кусочек насоса велосипедного. Такая вот находочка. Хорошо. Ну, шукаем. Друзья, следующая находочка такая вот. лопатка такая вот находка лопатка ну перед этим все а же стянки кусочек сверху в же ямки выдолбал ну что шукаем далее друзья следующая находка такая желиска сейчас буду вытягивать это а вот что у нас за желиска Да, друзья железка какой-то крышки кусок не кусок а целая какая то крышечка здесь была ну что шукаем далее ну что друзья а следующая находка такая железка сейчас будем дивиться, что у нас за железка трубы кусочек неловочкой такой вот трубочки ну что, Шукаем далее. Друзья, следующая находка такая вот. Сейчас будем дивиться, что за находка. Тоже кусочек железки какой. -то. Ключ. Да. Саморобный. Кто-то ключа сделал. Такая вот, друзья, находочка. Ключ был. Ну что, Шукаем далі. А у мене, друзья, очередная находочка. Какие от Ну что, шукаем далее. 1912 год. Трехлинеечка. А у меня, друзья, очередная находочка такая. Сейчас будем дивиться, что у нас за находочка. Тоже железки какой-то кусочек. Колышек. Такие вот. вот железка с арматуры. Ну шо шукаем далее. А следующий сигнальчик, друзья, принес такой вот находочку. Сейчас будем говорить, что у нас за находочка. Да, алюминиевая крышечка такая. Вот. Из алюминия. Ну что, шукаем далее. У меня, друзья, очередной сигнальчик был. Еще одна лопатка. Выпало. Такая вот, друзья, находочка. Вот так Ну что, шукаем далее. А у меня, друзья, очередная находочка. Сейчас будем надеяться, что у нас за находочка. Железка. Ого. такую вот железку, друзья, дало. С пластинкой. Ну что, шукаем далее. Друзья, очередной сигнальчик принес такой вот находочку. Сейчас будем смотреть, что него за находочка. Колышек, походу, суцинный. Да, колышек. Кто-то ага. есть колышечек, козучий корову тут привязывал. Такие отколышек. Шо, шукаем далее. А мы на друзья очередная находочка. Такая железочка. Сейчас будем делать Что ну, за железка такая? О, классная железка. Все сильно. Такая железка. Все сильно. Ну что, шукаем далее. Ну все, друзья, ямка выкопал ту же леску Буквально ступил в шах. Еще сигнальчик был. Да вот такой вот железка. Да. Такая вот железка. Такой вот толщины. Шо? шукаем далее. Друзья, следующий сигнальчик нас такой вот находочку. Цепочку еле ей достал. Такая вот, друзья, находочка. У нас дождик начался. Ну что, шукаем далее. Ну что, друзья, подводим итог копа. Копал сегодня по чернинке. Трохи накопал, Копать дальше не можно, потому что дочек у нас себе такие маленький. Так, ну и по находочкам пройдемся, что мы не попадалось. Такая вот мелочевка тут всякие. И алюминий, кусочки меди, и пробки. Что хочешь, тут такая вот кучка, мелочевочки. Так, теперь... До цього. Такая вот лопата. Лопата. Одна лопата друга. Короче, лопат немало сегодня набыл. Такая вот цепочка. Железяк, кусок, спичного. Кусочек алюминия. такие вот. Такая вот, в общем, кучка, друзья. Всякого такого мелкого. Трубы всякие. Такая вот кучка. Ну, из такого, что на маленького. Такие вот от сидушки. Штучка тяжелая. Такая вот штучка. Тяжеленькая. Такая штучка. Такая штучка. Тяжеленькая. Тоже попалась. Такая вот штучка суцильная тяжеленько тоже такая штучка тяжеленькая. все какие-то овал походу бух суцильный тоже попалась а такая вот штучка вал такие вот ведерочка проволочка всякая. ну и тут проволочка в конечном итоге друзья такая вот кучка получилась металла если делается так вот мелочевочка. Ну и так вот всего вот, то, что трошки влажить. Щеп покопал, так дождик начался. Ну, тут где-то в килограмм 30-35, может 40 металла и будет. Мелочевка тяжелая. Там оно и там оно. Ну что, друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, всем удачи на копии. Ну и пока.